Здравствуйте, друзья! Школа, холод, отопительный сезон, возрастает количество детей, болеющих ОРИ, бронхитными пневмониями, грипп. Давайте разберем главные правила болеющего ребенка. Вернее, правила для родителей болеющего ребенка. Первое– это обеспечить необходимый климат. Температура воздуха должна быть 18-22-23 градуса. И влажность воздуха должна быть 60-70%. Обязательно, да, для обеспечения функциональности наших слизистых носа, глотки. В этих слизистых оболочках слизи живет наша вся защита. Второе правило– это правило интенсивной оральной гидратации. Мы заставляем ребенка пить, если он не хочет. Главное правило– если не хочет есть, мы его не заставляем. Если не хочет пить, обязательно должны заставлять ребенка пить. Особенно в острый период болезни, когда наблюдаются высокие цифры температуры. Третье правило. Обязательно помнить, если температура выше 38,5 градусов, стараемся, конечно, давать жаропонижающие средства. Но помним также, если у ребенка есть в анамнезе судороги фибрильные, если у ребенка неврологические сопутствующие заболевания, эпилепсия, например, неврологи и педиатры рекомендуют температуру снижать от 37,5 и выше, то есть цифра у нас снижается. Также мы температуру снижаем в том случае, если у ребенка, обычного ребенка, не неврологического, температура 37,5, но выраженные сильные головные боли, обязательно даем жаропонижающее средство. Также хочу напомнить о том, что если температура высокая, ребенок холодный, ручки-ножки холодные, мы можем его согреть, укутать, но на ножки мы одеваем носочки, внутрь теплый чай, теплая водичка, теплое обильное питье, компотик, пожалуйста, да. Если у ребенка высокая температура тела, но он горячий, пылает, мы его раскрываем, мы его раскутываем, если это маленький ребеночек. В этом случае можно его обтереть, ребеночка. Только помню, обязательно, если он горячий, ручки-ножки теплые, тогда можно обтереть водой комнатной температуры, предварительно приготовив сухую простынку. Не вытирать ребенка, его просто накрыть, дать ему возможность высохнуть. Если температура не снижается, либо плохо снижается, данную процедуру можно повторить. Обязательно помнить про красные флаги. Это те жалобы, с которыми нужно обязательно обратиться к врачу. Стойкая фибрильная температура тела, которая плохо поддается действию жаропонижающих средств на протяжении суток. Впервые возникшие фибрильные судороги на фоне высокой температуры. И плюс к этому всему, если же у ребенка нарушено самочувствие, выражен интоксикационный синдром, выраженная вялость, слабость, отказ от еды, от питья, обязательно также обратиться к своему лечащему врачу. Желаю вам и вашим близким здоровья. Берегите себя. Всего доброго.